Здесь под пологом пицунских сосен растет земляничник огромный просто. Может, он не очень огромный, конечно, но это крупноплодный, по-моему. И кора гладкая. Растение, конечно. Отшелушивается. Красота зеленая. Вот его кто-то пытался есть, короед, но ничего у него не получилось. Коры нет. Какую кору есть ты собрался, короед? Как кожа, как будто бы. Как кожа кошки, вот этой лысой кошки, сфинкса. Зеленая. Тут не видно будет, он здоровый, ему, наверное, сколько лет. Лет много, но он высотой метров 7, наверное.